Привет, ребят, у меня просто чуть-чуть вступила камера. И сейчас самый ответственный момент. Надо убрать все со стола, и у нас будет хлопушка. Все просто засыпет конфетюшками, а потом мы с вами откроем вот эту вот собачку. Извините, просто камера очень плохая. И так, я все сейчас уберу со стола. Итак, Шарик, остались только я и ты. Моя первая лолочка, оригиналка. Даже не знаю. Я, наверное, соберу все конфетишки и буду повторять это всегда. Так, что ж. Ребят, я забыла, в каком отделении у меня был. Ладно, сначала надо найти веревочку. На золотом. Вот это отделение. Только не сломайся, ладно. Так, тебя сюда. Все закрепляем. Раз. Знаете что, это лучше сделано на диване, потому что, мне кажется, Шарику будет очень сильно больно. Так. Вас, дорогие зрители, я поставлю вот сюда. Итак, раз. Итак, два. Три. Супер! Посмотрите, какая ручечка мне попалась. Давайте лучше это продолжим на столе. Итак, ребятки, я собрала